Приветствую всех автолюбителей. Добрались мы наконец-то до тормозов, а именно в чем заключается проблема. Машина была куплена новой, и с тормозами был полный порядок. Но где-то к 30-й тысяче они начали нещадно скрипеть. Да так, что оборачивались водители соседних машин. Решил разобрать, посмотреть. Колодки не изношенные, поверхность вроде бы чистая, но тем не менее скрип они издают. Решил покопаться в проблеме глубже. Почитал всякую информацию, посмотрел различные видеосюжеты. И прежде чем покупать новые колодки, решил все-таки поэкспериментировать со старыми. Как выяснилось, скрип создают не сами колодки, а диск тормозной, а от микровибраций колодок в суппорте. Но тогда задаем такой вопрос: почему они не скрипели изначально? Оказывается, поверхность колодок покрыта каким-то прорезиненным слоем. И, видимо, пока он не износился, они вели себя тихо. И вот по мере износа скрип становился все сильнее и сильнее. Решил все-таки заморочиться малыми силами. Приобрел такую вот смазочку для суппортов. И решил смазать торцы колодок, вот здесь вот, и тыльную сторону, которая прикасается к суппорту с тыльной стороны. Поставил все на место и, о чудо, колодки опять ведут себя тихо. Значит, на самом деле, что звук создается от микровибраций, которые создают колодки внутри суппорта, вот этими боковыми поверхностями и тыльной стороной. Но если уже и это не поможет, тогда придется действительно менять колодки. Но просто что интересно, родные колодки ходят очень долго, а вот новые покупные бывают стираются буквально за 20 тысяч километров. А эти после 30 тысяч, как новые. Износ практически незаметно. Так что всем советую. Единственный недостаток такого метода — это на мойке, особенно когда у вас литые диски. На мойке эта смазка за 2-3 мойки вымывается под напором. А так, если, допустим, у кого штампы или более такие закрытые диски, то проблем никаких. Метод дешевый и действенный. Так что всем рекомендую. До новых встреч! Да что ты, сука, зависла опять?